Недорогой ремонт, который выглядит на миллион. Один элемент в интерьере, который решает все. И это пол. Как бы вы ни старались, ваш интерьер будет выглядеть дешево, если вы выбрали серенький, светленький, ламинат и прямую раскладку. Глубокие же оттенки под натуральное дерево, орех, темный дуб, кофе сразу добавляют интерьеру веса и статуса. И мебель, и стены сразу же начинают звучать дороже. А укладка елочкой визуально усложняет интерьер и считывается как премиальное решение дорогого интерьера. А какой цвет пола выбираешь ты?